ლავადს მე მო ახალგაზდებს გაგვიღიმებს Гаммар Джоба. Наищерище Витания з Украины. Greetings from Ukraine to Georgia. В Украине на сегодняшний момент проживают более 34 тысяч выходцев из Грузии. Поскольку Грузины являются самой дружной нацией, они поддерживают друг друга, создают свои общины, берегут свою культуру, язык, обычаи, кухню, поддерживают связи со своей родиной уважая традиции и культуру страны, которая стала им второй родиной, прославляя ее своей деятельностью и творчеством. Ежегодно грузины Украины празднуют День памяти известного грузинского поэта Давида Гурамишвили. В Миргороде есть литературный мемориальный музей Давида Гурамишвили. Вот видите его сейчас на экране. Судьба привела Давида на украинскую землю не по собственной воле, но его литературный талант раскрылся именно на Полтавской земле. В своих стихотворениях он выражает тревогу за судьбу его родины и выражает надежду на возрождение Грузии. В Миргороде он прожил всю оставшуюся жизнь, никогда больше не посетив родную Грузию, но сохранил и пронес через всю жизнь любовь к своей прекрасной земле. Князь Николай Андреевич Цартелев, этнограф, известный трудами в области сбора и публикации Украинской народной поэзии. В 1820 году награжден за этнографические труды, серебряной медалью Академии наук. Он собрал и издал образцы Украинской народной поэзии. Вахтан Теймуразович Кипиани. Украинский журналист, публицист истории. Вахтанг имеет звание заслуженного журналиста Украины. Награду за заслуги перед украинским народом второй степени. Удостоен национальной телевизионной премии Телетриумф в 2014 году за работу над единственным в Украине историческим тележурналом Историческая Правда. Рауль Челачава, грузин по происхождению. Он много лет проживает в Украине. Совершенное знание украинского языка дает ему возможность глубоко чувствовать и достойно переводить украинскую поэзию на грузинский язык и наоборот. Сам про себя Рауль Челачава говорит «Без Грузии – платан я без корня, без Украины – ясень я без кроны». Сегодня Рауль Челачава является автором многих сборников поэзий, переводов, лауреатом многих литературных премий. В 2001 году в Киеве вышел двухязычный сборник поэзий в переводе Рауля Челачавы в которую вошли произведения 55 украинских авторов. Эта презентация будет неполная, если не упомянуть про грузинский легион, добровольческий отряд, который борется рядом с нашими военными за независимость, за свободу Украины. Флаг Грузии на передовой всегда рядом с флагом Украины. Украинские военные, плечо к плечу с грузинами, вместе воюют за территориальную целостность Украины, за ее будущее. Счастливая и свободная, проливая кровь за украинскую землю, низкий поклон им за это. Хороший друг, как ветер при несчастье, он несет и горе, и беду, как листья, что осыпались ненасти, в осеннем холодающем саду. А в радости он мощный вал, стоящий, надежно на пути врагов твоих. Люблю друзей надежных, настоящих, ценю и их благодарю.